сериал. Простудилась, глаза мои тебя не видели. Лучше бы тебя в доме забыли родители. Возомнила ты себя принцессой. Говоришь, что мы с тобой из разного теста. Думаешь, ты не такая, что ты необычная. Кем ты вообще можешь думать, тупица истеричная? У тебя же вместо мозгу, как у Винни-Пуха, опилки, стропилки. О, да, это плохо. Раскатай губу, закатай обратно. Уничтожь себя, сделай всем приятно.